Под ваши аплодисменты я хочу пригласить сюда на сцену все наше уважаемое жюри. Тоже под ваши аплодисменты. <плодисменты> Петр Алексеевич некоторым подмигнул. Как угодно, на самом деле хоть пол. Так, друзья, перед тем как мы перейдем к нашим спасибо. подаркам, призам, хотелось бы сказать большое спасибо каждой из участниц и вручить им подарки, мужики, давайте. А сегодня заслужила на похвалу абсолютно каждое участие заслужила сегодня на овации. Вы сегодня были великолепны, это ваш праздник, девочки. Давайте еще раз поаплодируем. Друзья, и перед тем, как мы перейдем к основным нашим тон, а это не Томсон. Друзья, перед тем, как перейдем к нашим основным номинациям, хотелось бы вручить спецподарки от наших партнеров, от наших друзей. Спасибо им большое. Начнем мы, конечно же, с радио КПИ. Под ваши аплодисменты. Добрый вечер, КПИ. В первую очередь хотим вас всех поздравить, потому что Королев КПИ – это великолепный праздник, который проходит у нас каждый год. И в этот раз Радио КПИ совместно с Политех Риженс хочет вручить награду одной из королев. И Ею становится Светлана Русин, ФМФ. Светлана Русин и свет где? Светлана Русин, выбор Радио КПИ и чей-то еще и Политех. Политех Олимпий. А, их выбор такой Вот, спасибо большое, Света Русь. Продолжаем. Следующий подарок будет вручен от Капуи Релакс. Представитель Капуи Релакс. Сережа, друзья, по нашей обладе Светы подарок от Капуи Релакс. Отдыхайте вместе с нами. Всем доброго вечера. Э, Дякую участницам за прекрасное свято. Хочу всім сказати, що від КП «Релакс» ми даруємо путівку на четвертий заїзд в маяк. А хто їздив в маяк? А хто в «Глобус»? І так, на четверту зміну в маяк їде Вікторія Сачин, по ІПП. Вікатосі. Вика, Вик, а с кем ты поедешь? Ребят, кто едет на четвертый заезд? Тебе кто едет на четвертый заезд? Вик, я думаю, с кем-то тебе найдется, с кем посидеть. Следующий наш подарок. Большое спасибо от Олеси Калапа. Олеся Калапа, под ваше аплодисменты, приглашаем ее к микрофону. Представитель фэшн-бюро номер один. які підпишуть контракт с нашим модельним агентством и зможуть працювати як в Україні, так і за кордоном. І першою переможницею стає Анна Боева. <плодиспрофилинг> Наступна дівчинка, яка буде представляти наше агентство, це Ольга Яцарьова. И последней победителем это, может быть, фаворитка нашего агентства «Логичненькая», которую мы ждем в любом случае, в которой она не находилась. Рита, приходи к нам. давайте еще раз. Следующее слово хотел бы предоставить, я не побоюсь этого слова, друзьям, друзьям КПИ, э, нашим давним партнерам, это Альфа-Банк и Николай Танцун. Под вашей аплодисменты, друзья, я говорю, что это реально наши друзья, спасибо им большое. Майя, спасибо большое. Ты знаешь мое имя, это уже привязано. Вы знаете. А? За 4, за 5 лет я выучил. Я только три года учусь. Но вас Не надо, не надо. Дорогие друзья, всем добрый вечер. Хочу сказать большое спасибо за потрясающие, за потрясающие мероприятия. Все было просто на высшем уровне. Шикарно. И вдвойне приятно, что Альфа-Банк, как данный спонсор, как генеральный партнер мероприятия, принимал в этом участие и приложил к этому Мы специально подготовили подарок для победительства конкурса КПИ. Для финалистки и ее имя известно станет чуть позднее, а вот этот подарок будет и вручен сразу же после объявления. Спасибо. Спасибо большое, Николай Дацов. Идем дальше. Друзья, сейчас номинация самая смешная. Лучшее видео. И... Лучшее видео. Конкурсное видео. Кто нас вручает? Глава сталийского советского городка Владислав Левкин. Ты все порушал, можешь мне понизить? Тебе <говорит> можно понизить? Ну, конечно, чем тебе не понизить? Итак, э, всем добрый вечер. Наконец-то мне ведущие дали возможность с вами поздороваться. Спасибо. На здоровье. здоровье. Э -э а, за не. не тебе. <свист> uh, уровень организации в этом году реально очень высокий. Это можно заметить, начиная от декораций, заканчивая постановкой всех дефиле, когда видно новое дыхание, новые потоки энергии в участниц-королев, и это было реально очень круто. Наверное, это была лучшая королева КПИ, но, по крайней мере, за то время, когда я помню. А так как получилось, что я два года подряд помогал в организации, мне попалась номинация «Мисс Творчеств», и «Мисс Творчеств» выигрывает команда «Эксклюзив». Команда Эксквизит, давайте откроем, две. Спасибо всем. А, понятно, что он выручал эту номинацию, да? Зато со всеми почпокался, но молодец, ну прям. Владислав Левки, спасибо. спасибо, спасибо большое. Эксквизит. Или дальше, следующая наша номинация это Мисс Конгениальность. Кто у нас? Дмитрий Афанасьев, глава студенческого совета КПИ. И Анна Кушнарева, директор автошколы Изи Драйв. Он будет долго говорить, поэтому что а, ты уже знаешь, да? Дим, без претензий. Как всегда. Добрый вечер, КПИ. Я начну, как всегда, с очень лирического вступления, с благодарности партнерам, которые дали ресурсы на то, чтобы сегодня реализовать этот конкурс. С благодарности организаторам, как старым, да, режиссеру Виталию Федянину отдельные аплодисменты. Так и новой команде заместителям главы Совета КПИ, Стасу Рожко и Евгению Максайки. Они действительно вдохнули в этот конкурс. Женскую половину организаторов я попрошу подняться на сцену. Отдельное спасибо Юлии Каракаш, Ане Мороз, Галате Олеси и Янине Маловик. Янина Маловик, вот эта женщина, которая ставила этот танец, вот эта женщина, которая сделала огромную работу, вот эта женщина, которая научила не ходить, и вот это Аня Мороз. Вы, Друзья, вы не знаете, что она делала. Все эти девочки приложили массу усилий, чтобы праздник получился таким, каким он был. Аня Мороза сказала. Я знаю, я знаю. Мы, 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 мы только ради этой сутки. И, конечно же, спасибо. Это очень редко говорилось с этой сцене, с зрителям, потому что это все делается для вас. Благодаря этому залу мы чувствуем, что конкурс нужен, конкурс нужно повышать. И я надеюсь, что через несколько лет, вернувшись в этот университет, мы увидим еще больше людей и тут, и еще больше людей, которые будут смотреть видеотрансляцию. Спасибо вам, и перейдем к на награждению. Да, награждение. Лиза, как гениальность, да, правильно? Да, для этого а, ну, а, я, а, я позову Аню. А. А. Но знаете, мы выбрали эту номинацию не случайно, потому что все-таки самое главное в девушке это не только красота, а ее внутренняя Ой, диму, и надо, надо, Всем здравствуйте. Благодарю организаторов за то, что пригласили э, на такой чудесный конкурс. Э, я очень рада, что в этом году я познакомилась с большой семьей КПИ, потому что из другого университета. Вот. Э, еще отдельное спасибо хочу сказать ведущим. Э, они шикарные. Ну, все знают. Может, кто-то пропустил, но в номинации идеальность гениальность побеждает команда Внегласная. Друзья, следующая наша номинация, продолжаем. Это мисс артистичность. А вручать ее будет Ирина Квиндоченко, представитель от РАПУ. Под ваши аплодисменты. Давайте поддерживать каждую номинацию. Опустить, поднять, что? Нельзя. Давайте выслушайте ЕЕ. Весь так Настасья Бондаренко. Не зря лампочку включала. <плодисменты> Друзья, продолжаем. Следующая наша номинация это номинация от кутюр. И вручать ее будет Олеся Калаба, представитель фэшн-бюро номер один. в сумке в клеточку. Рита <плодисмент> <плодисмент> Друзья, переходим дальше. Следующая наша номинация – это «Мисс Дружба». А вручать ее будет наш хороший... А, это вы, да, А, давай, да. Good, Good evening KPI. Uh, we are really happy to be here again and without uh, making you let, uh, wait much longer, our next Miss Groove uh, is... <laughs> еще одну прекрасную номина, номинацию. Подарок один прекрасный для Добрый вечер, дорогие друзья. Здравствуйте. Ну, поаплодируйте хоть немножко. Правда, я на этой сцене не стоял уже пять лет. Хочу сказать спасибо за то, что вы проводите свое свободное время от курсовых, от пар в Сидибабе. Ну, сначала учеба, потом уже все, понятное дело, преподаватели, запомните это. И мы решили отдать наш подарок, это сертификат на 2000 гривен, мисс Дружба, потому что только нас может правильно организовать, всех привести и вместе потратить эти деньги, господа. Ну что ж, спасибо вам за то, что вы сидите по вам. Спасибо, вы как Друзья, да. пора начинать с едой, моя мисс Дружба, ваши аплодисменты. Итак, мы идем дальше. Следующая наша номинация это Мисс Интернет. Николай Дазу. Мы его приглашаем сюда. Подошли везде. Друзья, давайте поддержим. Чуть-чуть там осталось. Давай. Спасибо, спасибо, спасибо. Дорогие друзья, тянуть интригу я не буду, поэтому под ваши бурные аплодисменты не скупитесь за победу в номинации Мисс Интернет. Награждается Анастасия Лукьяненко. следующая наша номинация «Мисс зрительских симпатий». Номинация, которую вы выбирали вы. Приглашаем сюда мистера Кабы, Дмитрия Юрченко и Дарья Канаку. Хорошую, прекрасную нашу подружку, художницу и просто организатора Дарья Канака. Добрый вечер. На самом деле очень приятно здесь находиться уже второй раз. Я уже не была в прошлый раз, теперь в этот. На самом деле я очень рада быть частью семьи Кобы. И сейчас мы наградим девушку на мисс зрительских симпатий, которая получит в подарок одну из моих картин. Походу Лина. Спасибо. Итак, э, за победу в номинации мисс Зрительских симпатий нас побеждает. Анастасия Полещук. Анастасия Полищук, есть зрителей симпатий. Волшебные светы, друзья. Анастасия Полищук, волшебная и Давайте еще раз Кіріча, Киричка І Анну, Юнак, подарушся. Скриваємо, скриваємо, Анька, будеш підживця. Доброго вечора, Капії. Я другий сьогодні на сцені. Перший раз я почав, А тепер дозвольте мені оголосити, кого ми обрали королевою Капії. Королевою 2016 року обрано студентку видавичу полікарющу. Иди сюда! стоп, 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 друзья, сделайте это, пожалуйста, тишину. Пожалуйста, не нужно уходить, нужно послушать. Давай, на эмоциях скажи. Ты королева КП-2016, давай. Говори туда. Можно. Только не говори спасибо. Без спасибо. Вы шикарные. Спасибо. королева кб 2016 давайте еще раз пап. i am